Благодарю всех присутствующих за то, что вы поддержали нас и пришли сюда. Кроме сидящих за столом, в зале в том числе находятся представители обозначенных ассоциаций. И сегодня все мы высказываем единое мнение, единую позицию, которую недавно как бы обсудили. Само по себе единая позиция между отечественными и иностранными международными производителями стала для всех нас некой неожиданностью. До сих пор у нас всегда были какого-то рода противоречия, дискуссии, и достаточно редко мы приходили к единой позиции. И вот путем сегодняшних обсуждений мы для себя однажды поняли, что позиция наша едина, и мы видим ситуацию на рынке, в общем-то, так или иначе, одними глазами. Это само по себе уже очень позитивно, и я хотел бы начать именно с этого позитива. Что касается сути того, о чем мы хотим сказать, к сожалению, она не столь позитивна. После того, как прошла революция достоинства, все мы, а мы являемся неотъемлемой и, несомненно, частью нашего общества мы надеялись на то, что действительно пойдут очень активно процессы дерегуляции, процессы освобождения от коррупции, процессы движения к европейским ценностям и, в общем-то, поверьте, достаточно активно включились во все эти процессы. И в прошлом году нами были предприняты достаточно активные шаги всеми ассоциациями, всеми участниками рынка для того, чтобы максимально содействовать дерегуляции рынка, максимально содействовать прозрачному отношению одинаковому прозрачному отношению для всех участников и в конце концов привести к прогнозируемому системному движению вперед. К огромному сожалению, мы вынуждены констатировать, и это наше общее мнение, мнение и импортеров, и отечественных производителей, сегодня мы представляем рынок, который оценивается в более чем 40 миллиардов гривен. Мы сегодня вынуждены констатировать, что действия регулятора, нашего регулятора, это Министерство здравоохранения, они в некоторой степени нам не совсем понятны. Это первая позиция. Вторая позиция, то, что нас действительно волнует. Нас не слышат. То есть мы представляем профессиональную часть этого рынка, работающую на ней многие годы и не собирающаяся никуда деваться. Мы здесь и мы будем продолжать работать. Но все наши предложения, или большинство наших предложений, большинство наших обращений, к сожалению, оказываются без ответа. Началось все с того, что в последней каденции Министерства здравоохранения ряд чиновников выступил с инициативой объединить Державную службу лекарских засобов, и державный фармакологичный центр в единый орган. Простой хронологический анализ такой инициативы показывает, что каждый раз такая инициатива возникала, когда были попытки максимально коррумпировать и максимально создать монопольный коррумпированный орган на рынке.